Добрый день, уважаемые первопроходцы, основатели нашего города. Я сегодня хочу вас поздравить с очередным праздником, днем нашего города. Хочу, безусловно, сказать, что на сегодняшний день город, основу которого вы заложили уже... 55 лет, 56 й даст Бог, будет у нас в ноябре праздноваться. Продолжает свои славные традиции. И сегодня, если вы пройдетесь по улицам города, вы увидите, что практически на всех улицах города ведутся ремонтные работы, строительные работы, работы по благоустройству нашего города. И эта традиция города-труженика, это та традиция, которую заложили вы в далеких уже 60-х годах. Мы стараемся соответствовать тому высокому уровню, который заложили вы, и делаем все от нас зависящее, чтобы город продолжал развиваться, продолжал занимать лидирующие позиции в области и в Украине. Хочу вам пожелать всем прежде всего, конечно, здоровья, здоровья, оптимизма, твердости духа, потому что... Не все хорошо сейчас в нашей стране, и больнее всего это, конечно, ударило по ветеранам, по категории первопроходцев. Ну, надо держаться. Я надеюсь, что сейчас э, все-таки подвижки в социально-экономическом развитии Украины есть, экономика растет, и вот то, что мы сейчас делаем в городе, это все-таки вселяет небольшой для нас, но все-таки оптимизм. Поэтому добра мира держитесь, мы с вами, шановные местяне, гости нашего чудового прекрасного места. Мы мене дуже по честной мені мне приємно приятно за доручением бататысячного коллективу компании Forexpo, комбинату Полтавського, Ересьтисского, Беланинского, ГОКи, наглядовые рады правления. Передати вітання з Днем нашого родинного свята з Днем нашого міста. Ваш подвиг, по-іншому не можна це назвати. От приїхали люди в свій час в 60-ті роки. Це ви, до тут і кого немає. Це були особливі люди, які залишили все, що було нажито квартири, машини. Приїхали, отут були палатки. І символічно, що це свято завжди проходить тут і зробили це чудове місто, чудовий комбінат. Як представник компанії Ферекспо, хочу завірити вас, що сьогодні комбінат в надійних руках і компанію Ферекспо знають на багатьох точках нашої планети. Сьогодні діти ваші онуки роблять Вашу справу, яку ви почали в ті далекі роки. Здоров'я вам, живіть довго, значить, наснаги. Ну а нашому чудовому прекрасному місту подальшого процвітання. Святом вас! Дякуємо, дякую вам за привітання. Ну, а як же цей день є така традиція нагородження? Тож, цей святковий день за багаторічну особливу працю, вагомий особистий внесок у розбудову, соціально-економічний розвиток міста, активну громадську діяльність та з нагоди дня міста оголошується. Подяка міського голови, членам клубу, першопрохідників «Болтарська Магнітка, Бабич Надії Федосіївні. Давайте привітаємо опусками. Оголошується нерві франціштеку Григоровичу. Подяка, оголошується. Рейзер Тамарі марі придонівні. Дяка оголошується панібрати Євдокії Григорівні. Подяка оголошується Мілінівському Леоніду Яковичу. Ка оголошується корольовій Антоніні Миколаївні. Подяка оголошується стильнику Григорію Митрофановичу. Дяка, оголошується Сенату Олександрі Петрівні. Подяка дяка, оголошується, солов'ю Олександру Івановичу. А зі святом вас вітає Володимир Миколаївич Лісняк. Будь ласка. Дорогие первопроходцы, дорогие первооткрыватели, дорогие комсомольчане, руководители предприятий нашего, нашего города, товарищи, я хочу вас поздравить с этим нашим, как бы сказать, праздником, День города. Вы сами знаете, как начинался наш строительство нашего города. Здесь были одни дюны, песочные пески и, как бы сказать, маленький еще тогда э, не э, превратившийся в наши, наши моря нет, который был иногда шириной и до 200 метров. Товарищи, хочется сказать вам и пожелать кое-какие, как бы сказать, поздравления сказать ну, от имени нашего маленького коллектива. Хотя у нас было, если мы считаем и читаем 2600 человек на нашем, как бы сказать, вот здесь постаменте, то нас на сегодняшний день осталось 353 человека все время уменьшаемся, уменьшаемся, уменьшаемся. Так да, и сегодня вы видите, сколько только присутствует нас здесь. Для того, чтобы город построить, разбудить Приднепровский простор, все земные богатства освоить, нужен был молодежный задор. Мы приехали не за наградой на ударную стройку страны. Нас послали, а стан лобыть надо, значит, очень мы были нужны <laughs> вспоминая годы молодые мы не можем друзья забывать при Днепровской земли кладовые мы приехали здесь открывать <laughs> горняки между тем не дремали увенчались успехом труды в тринадцатом году из под земли достали миллиардную тонну руды ну а теперь хочется сказать непосредственно а вас жить на свете много-много лет. Желаем, чтоб жизнь никогда не кончалась, беда и печаль на пути не встречалась. Вечного счастья, хороших друзей, успехов, здоровья и солнечных дней. Желаем здоровья, желаем успеха, побольше улыбки, веселого смеха. Желаем душевного личного счастья, чтоб в дверь не стучались беда и ненастье чтоб всегда под счастливой звездою вас судьба по дороге вела в доме, чтоб полноводной рекою жизнь спокойно и мирно, мирно текла. Пусть ваш дом лишь друзья посещают, стороною обходит ненастья. От души мы добра вам желаем доброй жизни, здоровья и счастья. Спасибо за внимание. Уважаемые первопроходцы, уважаемые первооснователи Полтавского Гока, я хочу от вашего многотысячного коллектив Полтавського Гока и в лице Виктора Вікторовича Лотоуса, за его доброту, за то, что он помогает, делает все для нас. Я хочу также поблагодарить Дмитрия Геннадьевича Быкова, нашого мера, за то, что он все делает для того, чтобы лучше был красивий наш город. И все было хорошо. А также поблагодарить хочу директора благотворительного фонда комбината Ячеслава Данила меня, за, за его помощь, за его все, что он делает для нас. А вас хочу поблагодарить за то, что вы сделали. Спасибо вам за то, что вы есть, за то, что вы построили. Низкий вам поклон с праздником вас всех.